нуждаются, но он их рассказывает. Они никому не нужны, но он их рассказывает. Да-да-да. Такой, о, бля, бэбэй, И бэбэй, смеется бэбэй. только сам. Квестов в игре, где в конце ты встречаешь Бюрера, у которого есть в запасе один прикольный трюк. Он может вырывать оружие из рук, и если ты вовремя его не поднимешь, то поднимет он. И так я получил хедшот из собственного дробовика. Игра, в принципе, любит подобные штуки, когда ты приходишь за очередным схроном, а это тупо дыра в земле. И сделав прыжок веры, ты идешь по коридору, и тут навстречу на тебя Будь здорова. Будь здорова. вываливается огромная стая крыс. Или забрав нужную по квесту вещь,